Чтобы попасть на новогодний салют в Лондоне, необходимо приобрести билеты на сайте мэрии Лондона. Стоимость составляет от 20 до 50 фунтов. Чем лучше обзор, тем дороже. С собой можно было приносить напитки и еду. Так у нас в кармане оказалось по коктейлю, а впереди стояла очень пьяная и веселая семья из Албании. Обратно все возвращались на метро, которое ходило до последнего человека. Полиция и волонтеры помогали сориентироваться туристам на местности, ограничивали количество людей в вагоне и стояли по периметру во избежание несчастных случаев. Этот день мы запомним надолго.